Кошмар. Я еще раз хотел посмотреть, все-таки это платье или майка. Если хочешь научиться водить, очень важно, кто тебя учит. Если тебя учит твой отец, то после первых подзатыльников у тебя тупо отпадает желание. Даже, блядь, камп не слышно нихуя. Светофор, блядь. Вообще, тебе, блядь. Нет, это не то, что вы подумали, да слушайте. Саш! Видите, нормально все будет, совершенно адекватно. Саш!